На прес-конференції голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький прокоментував події, що відбуваються у Києві. Зокрема, він сказав, що розгін мирного мітингу бійцями Беркуту вночі з п'ятниці на суботу це пряме порушення Конституції. Також він висловив подяку мешканцям Донеччини за спокій та розуміння ситуації. Те, що відбувалося з п'ятниці на суботу в Києві, це пряме порушення закону і конституції України. И позиция президента о том, что виновные должны быть наказаны, это однозначно. Люди имеют право на мирное волеизъявление. И это европейское правило, это общечеловеческая ценность. И я верю, что виновные будут и должны быть наказаны. И я еще раз тоже готов сказать и повторить, что Донбасс сегодня спокоен, с Донбасс сегодня работает, но люди Донбасса – это прекрасные люди, я им благодарен очень за то, что в Донбассе нет потрясений, нет забастовок. Все-таки страну нужно удержать. Нельзя ни в коем случае допустить раскола Украины. Нельзя ослабить страну ни для кого. Мы сегодня в жесткой борьбе за экономическую, и политическую независимость нашей страны. И от того, каким образом и куда будет идти Украина, зависит будущее страны. Сегодня Донецкая область, она во многом обеспечивает экономическую безопасность державы. Ведь я так скажу, что, чтобы вы понимали, допустим, госбюджет за 11 месяцев собрано в Донецкой области более 14 миллиардов гривен. Это позволяет Украине, в первую очередь за счет работающих предприятий, в первую очередь за счет экспортеров, в том числе, содержать и социальную сферу, и наших пенсионеров. И очень важно, удержать стабильность, не сделать Украину слабой. Я еще раз подтверждаю, как я это говорил, общаясь с послами европейских стран, курс Украины на евроинтеграцию не меняется. Пауза сугубо экономическая, а не политическая. Я это говорил. Своим однопартийцам на фракции вам могу повторить, что подписывая договор, я провожу аналогии как бывший директор завода, я рассматриваю все условия договора, обязательства и права каждой из сторон. В том числе и особые условия, которые где-то идут, скажем так, между строк, которые подразумеваются. Украина... В первую очередь, я думаю, правительство Украины не успело подготовить всеобъемлющее соглашение с Европейским Союзом и вынуждено было взять паузу на евроинтеграцию. Я еще раз, не стесняясь, могу повторить, я общаюсь и с послами, и с президентом Чехии в том числе в частном порядке уже тогда задавал вопросы о компенсаторах для Украины. Ведь не секрет, что потери от действий таможенного союза, в том числе на границе, которые мы уже с вами наблюдали, они очень значительные для Украины. И очень важно понимать каким образом будут получать зарплаты наши бюджетники, наши пенсионеры. Ответов на эти вопросы в переговорном процессе не были получены. Как вы понимаете, президент и правительство они отвечают за всю страну. За для попередження провокацій провокаций в области посилено охорону державных установ. Андрій Шишацький підкреслив, що відмова президента України від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом не означає припинення євроінтеграційних процесів. Таке рішення було прийнято виключно через економічну ситуацію, що склалася на цей час в Україні. Сьогодні я думаю, ви всі знаєте не стоїть скривати, є достатньо серйозні кризисні явлення в економіці держави і в частності Донецької області около 7%. Ожидается спад объемов реализованной продукции по итогам 11 месяцев. И если в угольной промышленности есть небольшой рост, среднесуточная добыча возросла там с 99-100 тысяч до 108 тысяч в сутки, то машиностроение, особо чувствительное, в том числе и с Российской Федерации, падение 21%. Металлургия падение 7% к прошлому периоду, прошлого года. Коксохимия 8%. Это ориентировочно недополучение по итогам года реализованной продукции около против прошлого года около 15-17 миллиардов гривен. А отсюда можете посчитать проценты и недополучения налогов и заработных плат. Сегодня заработная плата в области возросла на 7 с небольшим, проц... с небольшим процентом. Отсюда и невыполнение показателей назначений бюджета, потому как городам, районам в основном предполагалось, давались такие задачи, то есть рост заработной платы от 10 там, до 15%. процентов. Но я еще раз хочу все-таки повториться, что Донбасс – это край трудовой, это область, где люди привыкли работать, отвечать за свои поступки и слова. Я признателен журналистам за объективную подачу информации то, что происходит в Донецкой области мы тоже открыты максимально и готовы к сотрудничеству и к диалогу Погіршення ситуации могло бы привести до великих экономических втрат, а это невід'ємно відіб'ється на социальной сфере Андрій Шишацький зауважив, якби не розгорталися події у Києві, на сьогодні немає підстав думати, що вони відіб'ються на виконавчій владі на місцях. Говорити об этом точно рано, а я можу точно сказати ту сводку, що я просмотрел. Оплачена заработная оплата шахтерам, получена поддержка казначейства. Шахтостроители получили деньги. Тої казначейство працює, мінфін працює. Поки об этом говорить рано. Під час прес-конференції оголошено про початок акції Встигнути допомогти, завдяки якій у минулому році було зібрано 85 тисяч гривень на обладнання для онкоцентрів та зроблені запаси крові. Також під час розмови торкнулося комунальних проблем. Отопительний сезон в області проходить в цілому нормально. Є проблема по воді в Єленовці, Сегодня до конца дня планируют устранить аварию на водоводе воды Донбасса в Еленовке. И там и люди без воды, и элеватор Еленовский. Поэтому необходимо там закончить как можно скорее, потому как предприятие не может работать в таком режиме. И у в регионе також не превышен. и на карантине находится лишь одна школа в Новоазовском районе. 152 ученика сегодня на карантине, это единственная область, единственная школа в области, которая находится на карантине. Так и порог не превышен, хотя наблюдается рост заболеваний. Серед подій, на які точно не вплинуть ніякі мітинги, зауважив голова Донецької облдержадміністрації, новорічні свята. У нас буде хороше лідове шоу для дітей сирот для дітей, лишених у яких лишини родительських прав, для малообезпечених і просто для гостей. Тобто, будуть проведені дві такі акції, в тому числі і за внебюджетні деньги. Я імеду от Илью Авербуха з його в льодовому шоу в дружбі. Про останні події, що відбувалися на Донеччині, дивіться у наступній програмі «На порядку денному».